Украина завтра отметит День Конституции. Накануне приднестровские украинцы провели круглый стол. Основное внимание уделили поправкам в Конституцию. На встрече отметили историческую связь Украины с Приднестровьем. Первая украинская конституция была написана в Бендерах в 1710 году. Так называемая Конституция Филиппа Орлика появилась на несколько десятков лет раньше Конституции европейских стран и США. Мы как украинцы Приднестровья, как частица Украины, как территория, которая когда-то входила в состав Украины. Конечно, мы чтим, помним историю свою, уважаем народ украинский, который мы сами себя не, отчисли, не отделяем от него. Сегодня в Приднестровье треть населения – украинцы. И многие отмечают государственные праздники своей исторической родины.